Монгольский альпинист Готовдурш Усугбаяр, покоривший Верест, сообщил, что сборы по подготовке путешествия к Северному полюсу заканчиваются. По словам спортсмена, маршрут пройдет по самому длинному пути через Северное море к самой северной точке нашей земли. Инициатором путешествия на полюс выступил президент Монголии Албекдорш, организатором Центр спортивной подготовки Министерства культуры, спорта и туризма. Наступило время, чтобы и на Северный полюс вступил Монгол, на северную, самую снежную верхушку нашей земли. Мы с радостью и гордостью восприняли это путешествие. Заслуженный спортсмен Усух Бояр начал заниматься альпинизмом с 1989 года. В его активе восхождение на Эверест, Эльбрус, горную вершину Северной Америки Маккенли, Килиманджаро в Африке. Основное путешествие начнется 17 апреля. У нас есть резервные дни. Начнем с 4 апреля, чтобы адаптироваться, потому что раньше монголы не были на севере. Нужно привыкнуть к климату. Из Монголии я поеду один, потом встречаюсь с международной командой, Вместе пройдем 110 километров на лыжах до конечной точки маршрута. На сегодня, по официальным данным, до Северного полюса дошли около 240 человек. Этот список вскоре пополнит и Усух Бояр, и он будет первым монголом, покорившим самую труднодоступную точку планеты. Денсма Энгбилек, Аист, Монголия.